Господин президент, скажите, как вы приехали в Польшу? Ведь вас лишили украинского гражданства? Не, по украинскому паспорту. Я выехал из Америки по украинскому паспорту, выехал по украинскому паспорту. Но он получается медицинский? Видимо, не все страны сразу признают капризы каких-то людей, которые вдруг решили действовать советским диктаторским методом. Незаконно то, что делал Порошенко. Он нарушил Конституцию Украины, он нарушил закон о гражданстве, он законно нарушил Конституции 1961 -го года об избежании случаев без гражданства. То есть он нарушил все и поправил все, что можно было поправить и нарушить. Типично в советском стиле. И подумал, что кто бы был лето, мир спит, я вот не смогу вернуться в Украину, защитить свои права, так что стерпится, слюбится, все забудут и переключаться на другие темы. Вот и обычная э, мысль обычного ну, сорвавшегося правителя. Прошло уже немного времени с того момента, когда президент Порошенко принял решение о лишении вас украинского гражданства. Как вы сейчас после этого времени оцениваете его такой шаг? Я думаю, что он допустил очень мощную ошибку. Я думаю, что украинцы это не забудут. Украинцы никогда не забывают большую несправедливость. Они всегда это все докапливаются, и потом они перегруппируются. Потому что тут вопрос не во мне стоит. Вопрос стоит в том, что завтра они могут любого украинца так лишить. И Порошенко уже дал поручение подготовить список украинцев, которые живут за границей при иностранного иностранное гражданство, чтобы лишить их гражданства по простой причине, потому что они все будут голосовать почти все против Порошенко. И он это, он в курсе этого, потому что он э, знает, насколько он популяр, не популярен внутри Украины, но он еще больше популярен вне Украины, у э, среди украинцев. И поэтому сейчас вопрос не во мне для людей, а вопрос в их личных правах. Если кого-то там забрали в бизнесе, кого-то забрали квартиру, то точно так же забирают гражданство. То есть это реально я один из многих граждан Украины, которые особенно в последнем месте становятся жертвой полного беспредела. А что по-вашему сейчас происходит в Украине? Я думаю, что олигархи окончательно перераспределили власть. Порошенко и его главного партнер Ахметов, Порошенко со своим бизнес-партнером, Каноненко, Крановским, Кладковским. И с одной стороны, с другой стороны, Таваков и его бизнес-группа вместе с, там, с Народным фронтом. То есть реально это олигархический между собой, договорняк, это то, от чего так хотели убежать украинцы на последнем Майдане. Скажите, вам удалось успешно справиться с коррупцией в Грузии. Почему э, нельзя это сделать в Украине? В чем дело? Элиты в Украине это можно гораздо легче, чем в Грузии, потому что в Украине именно элита этим занимается, а не народ. А у, у Грузии коррупция была очень глубоко укоренена э, э, в силу... Э, советских еще традиций там, и других культурных вещей. В Украине гораздо быстрее люди будут жить по правилам, чем это у нас удалось в Грузии, хотя в Грузии удалось то, что не удалось абсолютно никому из постсоветских стран. Почему? Потому что все зависит от политической воли. И э, нет народа, который не готов э, избавиться от криминала, от коррупции. Ваше криминал и коррупция – это помехи для любого развития для любого народа. Поэтому я считаю, что украинцы просто э, э, украинцы намного дальше продвинулись, чем их э, так называемая политическая элита. Это такая прорезь, пропасть, прорва между ними. И она все больше расширивается. И тут просто вопрос оформления того, что и так произошло. Эта элита давно уже элита, эти правители давно уже не способны ничем править, они давно уже потеряли это право. И просто их надо сейчас подвинуть. А, скажите, вот на посту губернатора Одесской области вы допустили какие-то ошибки сам? Вы знаете, да, что значит да, Губернатор функции очень ограниченного, мы сделали гораздо больше, чем возможно было, мы реально искоренили, ну, не допустили коррупции в течение полутора лет на таможне. Это мировой рекорд для одесской таможни. Мы создали, мы создали прецеденты возбуждения уголовных дел, даже посадки коррупционеров, тех, которые распределяли земли, там, у вас дела против всех, начиная от ближайшего окружения премьер-министра и президента, заканчивая местными мафиозами. Ну и мы показали, что можно управлять иначе. Мы создали самый быстрый Украинский центр административных услуг, как прецедент для остальной Украины, и этот прецедент расширять сейчас. Но это все то же самое, что... суша очищать море у, у одного пляжа значит она в какой-то момент очистится но потом все опять заливается той же грязью если в целом бы не подходить комплекс вопрос а скажите продолжают ли ваши политические планы быть разные дальше с украиной мои политические планы только связаны с Украиной сейчас на этом этапе. Конечно, я не забываю про Грузию, но Грузия никогда не будет успешной, если Украина не прорвется. Я должен вернуться и отстоять в суде свое право. Это сейчас мне главное. Я не собираюсь там ездить. Я сейчас езжу по, всей Европе, буду встречаться с политиками, журналистами, специалистами, политологами, но у меня нет цели говорить в целом про ситуацию в Украине. Про ситуацию в Украине поговорим внутри Украины. Тут у меня цель одна добиться естественного права, пойти в суд, как сказал правильно литовский министр основных дел, дать право на судебную защиту внутри Украины. Пойти, показать все эти документы, доказать очевидно, что меня лишили незаконно гражданства, восстановить мои права, и потом уже будем говорить об общей теме. Вот сейчас именно эту цель я преследую, и я думаю, что я ее добьюсь. Господин президент, у вас в Украине много сторонников, приверженцев, но с другой стороны у вас тоже есть имидж экстравагантного политика, огромное количество мемов, допустим, в интернете. Как вы к этому относитесь? С долей юмора? Нет, во-первых, не надо само... Если человек сам себя слишком серьезно воспринимает, это очень плохо. Это всегда плохо заканчивается. И э, я никогда ни, ни, этим не, не увлекался. Э, я, если, я, если я для кого-то не так выгляжу, это тоже от того, что я в зеркало не так часто смотрю. Э, я смотрю на ситуацию вокруг, на людей, и на, на факты. Э, и тут я для себя, даже для, для самого себя второстепенно. Тут вопрос идет... И сейчас в этой ситуации не то, что это моя проблема, это общая проблема, и буду решать эту проблему с точки зрения общей проблемы, а не своей личной. Если бы я хотел свою личную проблему решать, я был 9 лет, у меня была полная власть в Грузии, я не стал олигархом. Хотя через мои руки прошел десятки миллиардов долларов. И в Украине все время в Одессе Порошенко намекал, чтобы я занимался, как он говорил, фандрейзингом среди местных бизнесменов. но ну, и я мог бы стать мультимиллионером, но и пришел с ничем и ушел еще с меньшим чем, чем пришел. Поэтому меньшими возможностями. Поэтому я так и не стал частью их системы. Я так и остался народом. Я не, не, не хочу быть важным пышным там я не знаю там каким-то там, каким там чванливым очередным политикам я часть народа я того как народ со всеми слабостями со всеми, одновременно с более чистым помыслом чем все эти. Господин президент, накануне появилась информация, что грузинские власти как? потребовали попросили попросили польскую сторону выдать вас в Грузию. Э, что вы об этом думаете? Ну, во-первых, я не думаю, что, что не то, что Польша, во-первых, никто в мире никогда этих тел не признает. И я был в Америке, с Америкой в Грузии вообще нет соглашения по их традиции но я не собирался за этим прятаться, потому что мне нечего скрывать вообще. Тут ситуация очень простая. Эти тела настолько смехотворны, что как при ближайшем рассмотрении, просто они становятся очень смешными. Например. А, значит, там есть, сейчас, после, как только я приехал в Польшу, очередное обвинение предъявили, что я потратил деньги на поездку на похороны Качинского, а это также на вино Качинского. До этого был вино под Славгавы на похороны. А, там есть семь костюмов. Там реально смехотурное обвинение, расходы президентского офиса. А, и, и, так можно привлечь любого главу ведомства во всем мире за все, что, что угодно. Uh, и они долго искали, и на нанял лучших следовать из Израиля, Америки, ну, таких отставных, ничего не нашли, вот, кроме этого. Искали, искали по всему миру и опять вернулись в президентский офис, и расходы президентского офиса, которые все задокументировали, потому неизвестно. задокументировано все по закону, и так делается к любому президентскому офисе мира. Поэтому эти обвинения никто не будет признавать, потому что если кто-то их признает, то тогда их тоже привлекут по такому же делу. Это раз. Во-вторых, гениальный прокурор Луценко сам ездил в Грузию в суде выступал против этих тел. Луценко, генеральная прокуратура Украины два раза от, официально отказывалась возбуждать тела, сказал, что это политически мотивировано. То есть, каким образом генеральный прокуратура сейчас может добавлять? непонятно, потому что он сам Грузии гневно выступал и, и, вообще грозил суде, что его посадят за эти политически мотивированные дела. Поэтому мне кажется, что тут и вообще история с грузинскими делами да, притащила... И, кстати, когда они были возбуждены? Они возбуждены после того, как я появился на Майдане. До того они не возбуждаются. Как только меня увидели на Майдане, из Москвы поступил приказ возбудить дела, что меня... То есть и власть, причащая результат Майдана, хочет возбудить на меня дела, то есть использовать дела, которые возбудили из-за того, что я приехал на Майдан. А немного на другую тему теперь. Скажите, как вы оцениваете политику Запада по отношению к российско-украинскому конфликту? Этот интерес поуменьшился немножко? Он уменьшился, в целом в России интерес не поуменьшился, потому что Россия не только Украина занимается, Россия играет на нервах всего Запада и э, портит отношения со всем Западом. Поэтому Россия сама не даст забыть про этот конфликт. К сожалению, Украина сама в слабой ситуации оказалась за коррумпированной власти. Э, то, что интерес к этому к региону возрос в Америке на фоне там, скандалов, связанных там, с вмешательством России в выборах, и при всем том, что... Президент Трамп даже не посчитал, что надо на своем уровне принять Порошенко и отправил его на уровень вице-президента, а просто завел его на фотографирование. Это уже показывает, что Украина сама славила свои позиции. Не смогла бы использоваться прекрасным моментом, когда такого момента в Грузии никогда не было. Мы всегда гораздо лучше в форме были, чем теперьшнее украинское руководство поставило Украину. Поэтому мне кажется, что да, в любом случае. Украина не потеряет поддержку, но я надо ее поддерживать, это обязательно, потому, и, но в этом больше помогает сам Путин, чем Сейчас. А как вы оцениваете политику вообще России по отношению к своим соседям? Я думаю, что сейчас наиближайшая, наиближайшая угроза на Беларуси возникает, потому что э, я думаю, что эти войска, часть этих войск и инфраструктуры полностью останется после, после этих учений. Они вряд ли что-то сделают во время учений, но э, после учений надо взять всяких пакостей. Потому что я думаю, что они рассматривают вопрос ценового силового захвата Беларуси и вообще, может быть, аннексии этой страны. И это будет последующий большой кризис на, на этом пространстве. Нынешний кризис между Москвой и Вашингтоном, высылка такого огромного количества дипломатов американских из России. Как вы думаете, чем это закончится? Это закончится тем, что в конце концов Путин будет полным международной изоляцией, потому что это просто по нарастающему катится вниз. И, внутренний, соответственно, тот фактор, внутренний российский фактор, то, что внутри России поднимается серьезная оппозиция. Ту, ту молодежь, которую мы выделили на улицах недавно, поддерживающих, которые вышли по приказу, по призыву Навального, это даже уже не та... Ну, такая достаточно благополучная благополучный класс, которая вышла на болотный, но он был ограничен именно как бы, центром Москвы и Петербурга. А это уже э, бедные, но очень образованные э, и очень, очень хорошо информированные, э, миллионы и миллионы жителей России. И это очень большая сила. Они пока меньше стоят, но у них моральное большинство. И они обязательно возьмут верх. Мы находимся в Польше сейчас, господин президент. Как вы знаете, здесь до сих пор, 7 лет уже прошло, до сих пор споры о том, о катастрофе президентского самолета на борту с Лехом Качинским. Одни говорят, что это было заплани запланированное убийство, другие, что это совпадение. А вы как думаете? Смотрите, так я не верю в такие совпадения. И это произошло на территории, полностью контролируемой Путиным. Путин получил столько, столько плюсов от этой катастрофы, что трудно верить в случайность. Он почти не получил минусов, потому что Запад сразу забыл про катастрофу, а плюсы были очевидны. Все лидеры постсоветских стран посчитали, что если он сможет, смог от лидера страны Евросоюза избавиться, то что он с ними сделает, например, если это там лидер какой-нибудь среднеазиатской страны, это точно до смерти перепуган. Во-вторых внутри России, что Путин всегда избавляется от своих врагов, это посыл также внутренним врагам, и, и это посыл его в Сесили. Uh, и, и потом еще раз говорю, что есть тысячи технических способов, как они могли это сделать. И это, думаю, я думаю, что это было в отместку за приезд Качинского от Пилиси, это было в отместку за, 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 его стратегическое, стратегическое мышление, создание вот центра, целого союза стран по границам России. Uh, было, было, много мотиваций, почему он мог это сделать, и было много способов, как он это мог сделать. То есть это не был несчастный случай, по Я yeah. практически не верю в несчастный случай тут, потому что что слишком много совпадений, слишком это было Путина выгодно. Господин президент, если не секрет, куда вы направляетесь? Я сейчас отправляюсь со, со, со своей семьей, буду в одной из европейских стран, и потом я поеду в Брюссель, а, несколько других европейских стран встречаться с лидерами. И в Украину? И в Украину обязательно. Я собираюсь в суд в Украину. Сейчас мы готовимся, все юридические документы, мы проходим с юристами, когда эти сроки приходят, когда я должен приехать, в какой суд я должен направиться, и, и консультируюсь с нашими сторонниками на месте, как это все правильно организовано.